У весны работы много, помогают ей лучи. Дружно гонят по дорожкам говорливые ручьи. Топят снег, ломают динки, согревают все вокруг. Из-под хвоин и травинок выполз первый сонный жук. У весны забот мало, но дела идут на лад. Изумрудно поле стало, и сады в цвету стоят. Наступила весна, с ней пришел первый весенний праздник, 8 марта. Дорогие девушки, от всей души поздравляем вас с ним и желаем. Побольше ярких солнечных друзей. Искренних и преданных друзей. Всегда оказывается нужное место в нужное время. Стать лауреатом какой-нибудь премии, возможно, даже Нобелевской. Пусть в жизни будет много нового и интересного. Дома будет всегда уютно и тепло. В голову будут приходить только светлые мысли. Пусть сюрпризы будут только приятными. Жизнь будет наполнена чудесами. Никогда не будет скучно. Все даже самые удивительные планы непременно сбываются.